Покажи сначала Итак, сальничек, а потом... Audi Q7 2007 года выпуска. В принципе, отличный автомобиль, если не знать, сколько что стоит заменить. Так, вот автомобиль без двигателя. Вот двигатель. Всего-навсего на нем надо поменять сальник. Это задний сальник коленвала. Задний сальник коленвала. Вот чтобы его заменить. А какая стоимость сальника? 217 гривен. Так, стоимость сальника 217 гривен. Ориентировочно $7. Собственно, вот машина. Надо разобрать всю морду, весь двигатель. Ну, собственно, замена. Стоимость работ на официале 60 тысяч гривен. Это сколько? $3000. Заменить сальничек ценой $7. Это просто уникально. Так это мы еще систему обошли. Разобрать надо просто все, чтобы снять несчастный сальник. Ну и вот, ну, хороший относительно автомобиль с пробегом какой тут? 235 тысяч. 235 тысяч родного пробега, так как автомобиль брался из салона.